поставить здесь второй повыше и накроем их сверху. Так и сделаем. Джексон, если сможешь, заберись на ту колокольню. Тихо. Возьми товарища со мной. Ты что тут делаешь? М? Мурзик. Ну посмотри, остановись. Ну, Мурзик. Ну что? Мурзик. Мурзик. Ну я что, давай прыгать буду. Девчонки вечно не по правилам дерутся. Это больно. Мама, мама. Мари, дорогая, прекрати немедленно. Слава. Киса, сюда смотри. Дай лапу. Кися. Дай лапу. Все с ней хорошо, она кушает. Уже вот подросла очень. Энергичная очень. И вообще очень клевая. Что ты считаешь?